В неділю 6 грудня в церкві святого Пантелеймона відбулось богослужіння. Божественну літургію провів настоятель церкви Богачини Лубенського округу протиреї Володимир Ігнатович. Сьогодні 27 неділя після п'ятидесятниці, і ми чули Євангели з, з сьогоднішнього. Івангели, чули, що вчить вчи нас, що ми повинні. Дбати не тільки за скарби земні, але за скарби духовні. І ці, які не можна, злодій не може вкрасти, іржа не може покрити, і зігнити, і вода, і вітер не може забрати їх, вони не пропадають. То, а скарби духовні це є наша доброта, любов до Бога, любов, любов до ближнього свого. Якщо ми відвідуємо храм Божий, і сповідуємося, каємося у своїх поступках, у своїх прогрішеннях, це є наші скарби духовні, які ми. їх зберігаємо. І коли прийде час відходу, ці скарби вони підуть з нами. Після служби з благословення святішого патріарха Філарета настоятель церкви вручив медаль за жертовність і любов до України, нашому земляку Сергію Григоровичу Сухині, який 14 місяців провів на передових позиціях у зоні АТО. Настоятель храму отець Володимир передав відзнаку підполковнику та побажав йому щастя і злагоди у родині. Сергій Сухина в свою чергу, висловив вдячність за те, що Українська православна церква пам'ятає за своїх героїв. Нічого тепло. І любов. Любов національної нашої української церкви до свого народу і до війська як частини цього народу. Но ця народа не, не моя особиста, це нагорода майже тих 700 сотень, якими я командував. Настаниць Луганський сім місяців батальйону обороня, останиць і 4 місяці під підголоси. Це їх народи. В батальйоні за віком були різні люди. Від 19 до 59. За національністю різні. Але всі ми були українці. Ми єдина вільна нація, вільна церква і вільна держава. Поздоровити військового офіцера прийшли учасники АТО. Поздоровляю вас позвонить заслуженої далі, носіть її з згодистю. Всім дякую за те, що уважили, приділили час, поздоровили наших побратимів. Дуже приємно, що церква не забуває про наші воїни. Після вручення почесної нагороди Сергій Григорович дав інтерв'ю для місцевих ЗМІ. На грудях в нього висіли нагороди за честь і мужність, за ті якості, які так важко втримати на тій далеко не шляхетній війні. Сергій Григорович розповів про те, як він починає звикати до мирного життя. Побив в одній постасі в одній ситуації. Сейчас повернувшись совершенно в другую. Іншу... Достаточно сложно вернуться к нормальному пониманию жизни в том плане, что было раньше. Но есть определенная, как сказать, ценостная такая формация, когда начинаешь понимать и ценить то, чего раньше не замечал и не ценил. Абсолютно, абсолютно казалось бы простые вещи. Вот идешь по улице, видишь красивую женщину. А в Лубнах их очень много. Идешь, просто глаза разбегаются, насколько, насколько наш город прекрасен. Не только своей плановостью, но и теми людьми, которые здесь живут. Вторая вещь, это достаточно прозаическая. Я могу себе позволить вот сейчас есть то, что я хочу. Если у меня там была возможность или есть, или не есть, то здесь вот захотелось мне это, я пошел, купил, есть. Я пошел, нашел, есть. Все. Ну, доказ... Я начал ценить такие моменты, такие, в общем, жизнь прекрасна. Жизнь прекрасна и удивительная. Первый раз я это ощутил, когда дошел до такого серьезного истощения и морального, и физического. Все, нагрузка постоянно в течение 11 месяцев войны, 11 месяцев переднего края, постоянные бомбежки, постоянный страх, что убьют или тебя, или убьют твоих солдат. И вот это вот все накапливалось, накапливалось, и 18 июля я ну, дошел до крайности. Настолько, что меня вертолетом отправили в Днепропетровский госпиталь, я там некоторое время пребывал. Так вот, ощущение это все началось именно там, когда скорая помощь, вертолет прилетел ночью. Скорая помощь вылет, выехала на взлетную площадку, прямо с вертолета нас перегрузили ночь у меня, я еще не Днепропетровск, ну ничего я не видел, прямо с передовой, вот, как был там, грязный, небритый. Попал в палату, а утром, рано утром вышел, а Днепропетровский госпиталь расположен в таком здании 19 века, старинное, парк, толстые такие липы, и вот я сел на лавочку под эту, это дерево, просто сел на лавочку, и у меня вот осознание того, что мне не надо думать, вот это напряжение, что мне не нужно ежесекундно, ежеминутно думать о том, что вот я должен принять какое-то серьезное решение и спасать чью-то жизнь, какие-то боевые действия проводить. То есть я вот это вот расслабление, расслабление полное, шелест листьев надо мной. А самое удивительное, удивительное, это то, что я услышал звук проезжающего трамвая за забором. И вот у меня было такое ощущение, вот, представляешь, Саша, как вот надуваешь детский шарик, да, а потом так потихонечку начинаешь открывать, и тоненькой струйкой шарик сдувается, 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 пока не кончается. Так вот я почувствовал, чисто физически почувствовал, как вот этот весь негатив, накопленный за год, начинает потихоньку-потихоньку из меня выходить. Я начинаю возвращать в ту жизнь, в ту жизнь, о которой я уже, собственно говоря, и забыл. Те люди, которые находятся там, и которые уже прошли определенный временной промежуток активных действий, там же ты у меня был, и был не раз, ты прекрасно знаешь. Есть люди, на которых можно опереться, есть плечи, к которым можно прижаться и знать, что оно не рухнет. Есть люди, которым можно спокойно поворачиваться спиной, и ты знаешь, что в спину не ударят. Большинство людей, которые находятся там, они именно такие. А здесь, ну, наверное, обстоятельства так складываются жизненные, что люди меняются. Люди меняются. Поэтому тем ветеранам, которые возвращаются оттуда, первое время, конечно, тяжело. Я, я, я по себе могу сказать, что вот уже прошло больше двух месяцев, как я вернулся, я до сих пор ночами… Сложно мне, я могу в два-три в часа ночи подняться, но абсолютно раньше такого не было, а сейчас воспоминания приходят. Есть определенные такие… Есть определенные моменты, которые нужно осмыслить. У меня, я должен сказать, что в августе прошлого года, когда я уходил, у меня вопросов практически не было. А сейчас, когда я вернулся, когда я своїми глазами все это посмотрел, когда я все это пережив, у меня очень много вопросов. В деякому плані підполковник Сухина відчуває розчарування після повернення додому. В країні мало що змінилось. На передовій знову відновились бойові дії. Люди в тилу не розуміють небезпеку війни, а багато дужих чоловіків уникають служби. Вот проходя по тротуару мимо літніх кафе, сколько мужчин призовного віку сидить? Не таких, как я, пенсионеров, а гораздо моложе, здоровее меня. Я вот иду в форме. Я могу себе это сейчас позволить, и тогда мог себе позволить. Я темп уменьшал и смотрел. Смотрел в лица, смотрел в глаза. Ни один, ни один взгляда не выдержал. Все топили свои глаза в бокале с пивом. Это дело должно быть всех, а не чье-то отдельно. Если это будет чье-то кого-то, то результата не будет. Одним из захоплень подполковника Сухины остаются верши, которые он начал писать несколько лет тому, И цього раза он прочитал один из них. Коротенькая, как всегда. Майонга. Честь офицеру дается только раз. Как уберечь от грязи. Родников истоки. Ведь всюду, окружая нас, без счастья льются мутные потоки. Как не сломаться от болезненных потерь, чтобы краем ухом услыхать? Он настоящий офицер. Вопрос весьма непрост. Но есть ответ на эту сложность. И это вера, верность и надежность. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».